Да ладно. Сама заглохла? Да, она... Нет. Ты чё? Ты чё, смотри. Понятно. Сколько часов не будет его? Тащи бензин. И масло, да, надо масло еще посмотреть. И этот ключ принес. Жопа надырял, снимай, да, вот. Давай сюда. Нажрались, блядь, давай. Голова вообще, ебать. Причем здесь голова? Потому что дурная голова рукам покоя не дает. А руки? Чего руки? Причем здесь голова и руки? Что ты меня спрашиваешь? Уговорка такая.